Наша встреча сегодняшняя проходит в привязке ко Дню Победы в Великой Отечественной войне. Я знаю, что в 1940-43 годах в вашей столице сегодняшней, в Браззавиле, базировалось антигитлеровское движение «Свободная Франция», которое возглавлял человек, которого мы помним, знаем и относимся к нему, к его памяти с большим уважением. Это руководитель этого движения и будущий президент Франции, господин Шарль де Голль. Он создал это движение «Свободная Франция». И именно в Браззавиле находилась штаб-квартира. Я знаю, что конголезцы активно поддерживали эту работу. Ваше участие в мероприятиях 9 мая подтверждает подлинно дружественный характер двухсторонних связей, основанных на принципах равноправия, взаимного уважения. В прошлом году мы отметили 60-летие установления дипломатических отношений между нашими странами. Ценим, уважаемый господин президент, что вы уделяете такое внимание развитию наших отношений. Вы много раз бывали в нашей стране еще во времена Советского Союза, а затем и позднее в наше время. Показатели взаимной торговли стабильны, они в целом носят скромный характер, но мы постоянно работаем над тем, чтобы в этой сфере мы добивались нужных нам результатов. Давно и успешно ведется подготовка в России конголезских национальных кадров. В наших вузах сейчас обучается порядка 750 ваших студентов. И ежегодно выделяется примерно 250 госстипендий, и мы готовы увеличивать эту квоту. Россия и Республика Конго солидарны в подходах к решению многих актуальных глобальных вопросов или вопросов глобальной повестки дня. Ценим ту совместную работу, которую мы проводим в Организации Объединенных Наций. Хотел бы подчеркнуть, что один из системных приоритетов российской внешней политики – укрепление связей со странами Африки. По итогам Петербургского саммита принят солидный пакет совместных документов, среди которых и развернутая декларация и план действий до 2026 года. Работаем над их практической реализацией. Сегодня у нас будет возможность поговорить по всем этим вопросам, в том числе и по вопросам двусторонней повестки дня. Уважаемый господин президент, еще раз хочу подчеркнуть, что очень рад вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Monsieur le Président, chers amis, je voudrais vous traduire mes sincères remerciements pour l'occasion que vous avez bien voulu m'offrir de prendre part aux festivités marquant le 80e anniversaire de la victoire de la grande guerre patriotique. Les peuples d'Afrique ont participé intensément à cette lutte contre les nazis, pas seulement à travers les armées, mais aussi à travers l'effort économique. Cet anniversaire de la victoire, nous voulons saluer le lourd sacrifice consenti par les peuples de l'Union soviétique, la Russie, et plus de 20 millions de pertes. Et nous savons à travers l'histoire que ce sont les troupes de l'armée soviétique qui sont entrées à Berlin les premières et ont planté le drapeau sur le toit du Reichstag. Nous voulons saluer ce sacrifice et saluer le courage et le dévouement des hommes qui sont partis de Moscou jusqu'à Berlin. Et c'est donc un moment important pour nous tous de célébrer cette victoire.
Et je vais dire que d'aucuns ont développé quelques campagnes pour dire